Всем привет! Очередной тихий кастом для нашего подписчика на базе JNK67. Сначала уберем родную шумоизоляцию и установим вместо нее автомобильную. Потом разберем плату с плейтом, чтобы достать стабилизатора. И попутно сделаем бенд мод платы. После этого разберем стабилизаторы, промоем их в моей новой ультразвуковой ванне и обязательно смажем их. И после этого соберем все обратно со всеми модами. И конечно не забываем сделать тейп мод. Далее берем тактильный Silent Switch, Autemo Silent Lemon и обязательно смазываем их. А после смазки вам останется осторожно установить свитчи в сокеты, чтобы не погнуть ножки. И после установки свитчей нам останется установить кейкапы. И здесь будут красивые пудинг кейкапы, которые хорошо светятся в темноте. Слушайте тайпинг, больше сборок у меня на канале.